Бункер для подачи пилет на 19, тоже все чугунное, очень достаточно тяжелый, вот, но открывается хорошо, на 19 килограмм, абсолютно новая печь, дополнительная решетка для раздачи теплого воздуха в помещении. Вот. На задней стенке выведен датчик температуры в помещении, то есть его можно либо в сторону, здесь вот это все дело. Здесь, соответственно, предохранитель, подключение, включить, выключить, и дымоход 80-го диаметра. Вот. Абсолютно такая матовая краска, чугунная, термостойкая. Вот. Все. Чашка, все разборное, все снимается, пылесосится. Абсолютно новая. Соответственно, пилетный зольный ящик.